C'est vraiment des pistes extraordinaires. Et celle-là, la Combe du Vallon, honnêtement, je pense que c'est une des plus belles pistes au monde. Toujours au nord, toujours bonne neige, extraordinaire, très long. И вот трассу, которую он только что отметил, да, вверху, он говорит, что на самом деле Мон де Валон это, по его мнению, самая красивая трасса в мире, так как это всегда красивый, всегда, ну, во-первых, вы без остановки, и это очень красивый вид, и это очень хороший снег. Et l'autre point très important, c'est que le domaine est très grand en piste, il est au moins aussi grand hors piste. Еще очень важный момент, конечно же, для экспертов, так как долина очень широкая и очень большая, то, естественно, есть очень много возможностей кататься вне трасс. Au sommet de chaque remontée, il y a 10 hors-piste pour une piste. На вершине каждого подъемника есть 10 внетрассовых, 10 как бы, маршрутов внетрассового катания для одной трассы. Dans la forêt ici, sur du glacier là, en descendant dans le parc de la Vanoise, il y a vraiment un domaine hors-piste extraordinaire. То есть в лесу, либо с вершины рядом с ледником, либо с другого конца, в общем, с любой точки вершины вы можете практически поехать вне трасс. То есть это... Нет, нет, их вообще нет. Он les voit pas, les hors-pistes. Non, C'est pas marqué du c'est tout. pas marqué. Ça, c'est Tout, Нет, tout, нет. tout ce qui est blanc, tout ce qui est pas piste, c'est hors-piste. Ну, все, что не отмечено трассами, это все трасса. вне трасс. Трассовое катание. Il y a aussi pour les jeunes 2 moon parks, 2 snow parks avec des bosses, avec le pipe, parmi les 2 plus beaux snow parks de France. Un à Méribel, un à Ottaret. И, естественно, для в основном очень, можно сказать, юных вот, да, сноубордистов и так далее, есть 2 сноупарка. Один находится в Мирибель, один находится в Матаре. Это два самых, можно сказать, лучших сноупарка в мире. Chacun a un border cross complet et toute une série de bosses. То есть в каждом сноупарке, естественно, есть трамплины, есть станы, да, все, в общем, все от А до Я экипирована. On insiste beaucoup sur le ski parce que 90% qui viennent chez nous viennent pour skier. Жаль говорит, что, конечно же, 90% туристов, которые приезжают, это для лыж все-таки. Не так много, да, бордеров здесь? Я не думала, s'il y a pas beaucoup de snowboarders. Oui, il y en a. Oui, oui, skier ou snowboarder, je veux dire. Skier ou snowboarder, bien sûr. La pratique de la glisse. Ну да, есть, конечно. Alors, в основном это лыжи, получается. Aujourd'hui, on a visité beaucoup d'hôtels. On a visité un chalet Ziblin. Rénovation du chalet Ziblin, décoration Stéphane. Значит, сегодня мы с вами, конечно, посетили много отелей и шале Зиблин. Надо сказать, что Стефан, он не только наш чемпион по лыжам, но он еще и декоратор шале Зиблин. Et il faut l'emmener sur le plancher transparent. Ah, elle a peur? Oui. Non, you can jump. You can dance on that. Donc, ça, alors voilà, à Méribel, on a souhaité relever la qualité de l'hébergement. Значит, Мирибель, стратегия последняя Мирибель, это именно поднять качество размещения. Si leurs clients veulent ce genre d'appartement, ils demandent label Méribel. C'est un label qui garantit la qualité des hébergements à Méribel. Значит, если ваши клиенты, для VIP топ-клиентов, которые хотят примерно такого качества шале, как вы видите на фотографии, нужно вам всегда спрашивать лейбл Méribel. Лейбл Méribel – это знак, который гарантирует качество. Évidemment, c'est un peu plus cher à louer, mais c'est garantie de qualité, on ne peut pas se tromper.
Естественно, это немножко дороже будет, но это гарантия качества, и, конечно же, это без Нарекание. да, гарантия качества. Лейбл Meribel это действительно гарантия качества. En plus, aujourd'hui, on a visité les trois, des chalets, des appartements et des hôtels. Tout ce qu'on a à Meribel, on a eu quelques exemples. К тому же сегодня мы с вами посмотрели все типы, и шале, и апартаменты, и отели. То есть все, что у нас есть, мы сегодня... Donc la grande photo, Non, la grande photo, c'est l'Alpenritter. Это же наш La любимый. petite photo, Отельчик. c'est un relais château, le Grand Cœur. 4 étoiles. Ну, большую фотографию, я, наверное, надеюсь, вы узнали, ваш любименький отель. А вот фотография поменьше, это отель, который называется Le Grand Cœur, это 4 звезды отель, который входит в сеть Relais et Château. Donc les chalets, on en a visité, pas d'ici. Alors les chalets, il y en a beaucoup, comme le Ziblin, haut de gamme. On en a visité 2, la Mangina et le Ziblin, on a visité aujourd'hui. Mais il y en a de toutes les tailles, avec ou sans service. On peut avoir le chef cuisinier, tout dans ces chalets. Значит, сегодня у нас было 2 примера шале. Мы с вами посмотрели шале Зибелин, который, это, можно сказать, произведение искусства Стефана. И второе шале Маленький рай. Но в любом случае вы должны знать, что таких шале примерно такого типа и такого уровня качества в Мерибеле очень много. Это могут быть с сервисом и без сервиса шале, то есть с гувернантками, поварами, со всеми, чем хочешь. Et bien sûr, des appartements avec le label Meribel, avec des jacuzzis. Ну и, конечно, апартаменты тоже есть всего качества. Мы с вами, в принципе, посмотрели сегодня, начали очень хорошие сержант Дюнеш, очень тоже довольно-таки, и есть всех уровней, всех бюджетов. Но, естественно, лейбл Meribel это... Alors là, je leur donne la parole. Les écoles de ski. À Meribel, il y a plusieurs écoles de ski et la nôtre est la plus grande, 450 moniteurs. Значит, в Мерибеле надо сказать, что есть несколько лыжных школ, но, естественно, самая большая, самая лучшая, наверное, школа, это, конечно же, французская лыжная школа, 450 инструкторов. Parmi nos moniteurs, on a 2 moniteurs polonais qui parlent couramment le russe. Значит, есть, как я вам уже говорила, 2 инструктора поляка, которые говорят свободно на русском языке. Et on a 7 moniteurs français qui, depuis 4-5 ans, ont appris le russe et qui parlent très très bien le russe. И есть 4-5 инструкторов французских, но которые уже на протяжении 4-5 лет учат и говорят хорошо на русском языке. Mais bien sûr, il faut les réserver à l'avance. Но, естественно, так как это, можно сказать, продукт очень дорогой, да, и надо бронировать заранее. On a 3 jardins d'enfants à Meribel, un à la Chaudane ici, un à côté de la Lodis et un à Motaret, spécifiques pour les enfants de 3 à 5 ans. Et quel que soit l'hôtel ou l'appartement, il y en a toujours un à moins de 5 minutes. Значит, есть 3 детских сада для детей. Один находится на Шодан, один находится в Мотаре и один находится рядом с отелем Алодис. В любом случае, это для детей от 3 до 5 лет. И очень практично, так как они очень в стратегическом расположении, в любом случае, где бы вы ни жили, это будет недалеко. Il y a une pédagogie adaptée, on joue. Et pendant les périodes où il y a beaucoup de Russes, il y a toujours beaucoup de petits enfants russes. Donc il n'y a pas de problème de langue, ils peuvent jouer ensemble, ils trouvent des petits copains russes. Значит, есть, конечно же, педагогика очень адаптирована. Естественно, они играют с детьми, это все в игре и так далее. И в русские каникулы, можно сказать, вот, когда очень много детишек русских, они очень довольны, они находят своих друзей. В общем, все проходит всегда очень хорошо. А у русских детей русских деток нет? У русских детей русских деток нет? Pas, c'est vrai. On ne parle pas, on joue, et c'est en jouant qu'on apprend à skier. Ah, c'est ça la vraie pédagogie. c'est vrai? D'accord.
Стефан говорит, что это магия, на самом деле, педагогики, так как они не говорят с детьми, они играют, и в игре они учатся кататься. Un petit enfant, même un français, on ne lui dit pas « mets les mains plies », on le met en situation. C'est comme ça qu'on apprend aux enfants. Он говорит, что маленький ребенок, даже если это француз будет, мы ему не говорим, как делать руки, как что, мы ему просто показываем, и он уже по ситуации ориентируется. Il faut demain on pourra, j'essaierai d'aller, ouais, je serai pas là, mais on peut leur montrer les jardins, ils peuvent aller au jardin. S'ils veulent visiter les jardins demain, on peut organiser une visite des jardins à la Chaudane, juste ici. Je peux organiser ça demain matin s'ils veulent. On verra. On verra. Может быть, еще не точно, но может быть, если вы хотите, просто для вашей информации, мы можем вам показать один из наших детских садиков, чтобы вы просто своими глазами посмотрели. La mascotte des jardins, c'est Piu Piu. C'est lui Piu Piu, un gros poulet, un gros poussin jaune. Ну, значит, можно сказать, такой отличительный признак детских садиков, это пью-пью, это вы увидите, это большой, как бы, цыпленок желтый, который называется пью-пью, и все эти детские садики тоже называются в итоге пью-пью. Alors évidemment, il y a d'autres activités, du ski de fond, la raquette, la cascade de glace, du ski de joring, on se fait tirer par un cheval à ski. Естественно, кроме лыж, кроме классического, можно сказать, катания, есть другие деятельности. Это беговые лыжи, снегоступы, это лыжи пешеходные, когда вы поднимаетесь на самом деле на лыжах. Это также каскад глаз. Ну вот у вас фотография есть, да, хороший пример. Да-да-да, на леднике. И скалолазание есть дела. Ну и ски вот джуринь, они так называемые, это когда вы на лыжах катаетесь и вас лошадь тянет. Ну, надо хорошо кататься. Évidemment, on a un altiport à Méribel. Также в Мéribel есть альтипор. Si vous ne savez pas quoi faire, vous pouvez apprendre à piloter. Нужно говорить, что если вам нечего делать, вы можете даже научиться пилотажу. Mais, plus sérieusement, on peut prendre l'avion, faire un tour des Trois-Vallées, un tour du Mont-Blanc, un tas de promenades en avion, c'est possible. Ну, естественно, En hélicoptère aussi d'ailleurs. На Альтипор это такой мини-мини-мини аэропорт, да, для маленьких самолетов и вертолетов. Мы на самолете или на вертолете пролететь и делать прогулки на 3 долинах. On a des clients qui viennent des aéroports en hélicoptère jusqu'ici. Даже есть клиент,